Здравствуйте! Вы на моем рукодельном канале, с вами Любовь. Сегодня буду шить большую дорожную сумку. Ее еще называют багажка. Для пошива буду использовать все, что нашлось под рукой. Немаловажно, сшить такую сумку можно на обычной бытовой машине. Я раньше уже шила дорожные сумки, ссылку на них оставлю вверху. Но такого большого размера еще не приходилось делать. Вставила слайд с выкройкой, можно остановить видео и посмотреть. Размеры сумки можно менять на свое усмотрение. Я краила, исходя из размера своей ткани. Для пошива буду использовать остатки плащевки на трикотажной основе. Этого отреза мне недостаточно, поэтому добавлю джинсы. Подобрала два похожих цвета. Для дна буду использовать кожзам на трикотажной основе. Рулонная молния и стропа для ручек шириной 3 см. Из этой плащевки я шила 1,5 года назад для себя рюкзак. Ткань хорошо подходит для сумок, за ней легко ухаживать. Для начала соберу заготовки из джинсовой ткани. Нарезала квадраты 7 на 7 см двух цветов. Располагая квадраты в шахматном порядке, соберу полотно, визуально похожее на основную ткань. Вот такой результат у меня получился. Припуски делала побольше и разутюжила их в разные стороны. Это заготовка для кармана на боковой детали, и их мне понадобится 2. Из основной ткани вырезала 2 детали одинакового размера. Это заднее и переднее полотно сумки. Размер получился 47 на 60 сантиметров. Исходя из этих размеров, буду шить сумку. Подготовила 2 обтачки для молнии. Размер 87 на 13 сантиметров и молния 87 сантиметров. Основной ткани не хватило, добавила полотно из джинсовых квадратов. С обратной стороны закрыла подкладочной тканью. По краям соединила прямой строчкой. 2 боковые детали, размер 32 на 27 сантиметров. Дно из кожзама 62 на 27 сантиметров. Его я простегала с уплотнителем и изнаночную сторону закрыла подкладочной тканью, потому что подкладку в сумке я не планирую делать. Карман вырезала из джинсовой ткани, размер 23 на 23 сантиметра. На лицевой стороне пришила декор, обратную сторону закрыла подкладочной тканью. По бокам соединила слои прямой строчкой. Сборку начну с молнии. Обтачки пришила к молнии. Чтобы не было перекосов, края выровняла и зафиксировала булавками. Край обтачки сдвинула на 2 мм относительно края молнии и проложила строчку. Вот так должно получиться. Молния должна быть чуть-чуть длиннее. Отгибаю молнию и по краю прокладываю строчку. Строчку проложила с 2 сторон. С обратной стороны молния закрыла срезы на обтачке. Так можно обойтись без дополнительной обработки. Вшивать так молнию можно в любое изделие, где нет подкладки, а срезы нужно закрыть. Одеваю бегунок на молнию. Я специально отрезала с небольшим припуском, чтобы удобно было работать. Молния готова. Перехожу к боковым деталям. Их у меня 2, и они будут выполнять функцию карманов. Хочу, чтобы они закрывались на молнию. Отрезаю молнию с небольшим запасом. Поворачиваю молнию зубчиками вниз. Накрываю подкладочной тканью лицом к лицу. Выравниваю срезы и прокладываю строчку. Строчку прокладывала со стороны подкладки, потому что джинсовое полотно под лапкой немного растягивается. Выворачиваю. Возле молнии прокладываю делочную строчку. Остальные срезы соединяю прямой строчкой. Отделочную строчку проложила длиной 4 мм. Крупная строчка в отделке смотрится лучше. У самого края джинсовой заготовки проложила строчку с обратной стороны. Срезаю все лишнее. Молнию пока не трогаю. Надеваю бегунки на молнию. Беру подкладочную ткань, сверху кладу заготовку. Верхний край молнии обогнула подкладочной тканью, чтобы спрятать срез ткани. Зафиксировала булавками. Прокладываю строчку со всех 4 сторон. Подгибку делала самую узкую, чтобы не сильно закрывать молнию.
Остальные срезы соединила с изнаночной стороны. Срезаю лишнюю ткань и молнию. Боковые заготовки в виде карманов готовы. Обратите внимание, бегунки желательно одеть так, чтобы карманы открывались в разных направлениях. Получились большие функциональные карманы. Соединяю боковую часть с обтачкой молнии. Намечаю середину и кладу внахлёст обтачку молнии. Выравниваю по центрам и прокладываю строчку. Пришила по самому краю, чтобы закрыть подкладку. Соединила строчкой зигзаг для надежности. Открытый срез закрою декоративной лентой. Ленту пришила так, чтобы бегунок свободно двигался. Строчку проложила с двух сторон ленты. Это дополнительно закрепило соединение деталей. Со второй стороны все сделала так же. Сборку батана сумки закончила. Соединяю его с дном сумки. Для этого мне нужно скорректировать длину батана. Складываю заднее полотно сумки пополам и замеряю срез по всей длине. У меня получился 1 метр 2 сантиметра. Умножаю на 2. Итого получается 2 метра 4 сантиметра. Длина дна у меня 60 сантиметров. От 2 метров 4 сантиметров вычитаю длину дна и получаю 1 метр 44 сантиметра плюс 2 сантиметра на припуск. Отрезаю батан нужного мне размера, укорачивая боковые стороны по краям, после чего соединяю детали. Сложила детали лицом к лицу и соединила прямой строчкой. Чтобы закрыть срезы, со стороны дна пришью полоску шириной 3 см, сложенную пополам. Полоску пришила со смещением, чтобы уменьшить объем шва. Строчку прокладывала в шов соединения деталей. Высекаю уголки. Отгибаю обтачку и прокладываю строчку. С лицевой стороны строчка получается на батане, смотрится как отделочная. С изнанки все срезы закрыты, чисто и аккуратно. Теперь задняя и передняя панель сумки. Решила слегка скруглить углы, чтобы удобнее было пришивать обтачку. На переднем полотне размечаю середину. Кладу карман. Совмещаю центры. Отгибаю его вниз и прокладываю строчку. Получается открытый срез. Чтобы его закрыть, возвращаю карман на место и прокладываю еще одну строчку. Нитки в кармане больше мешать не будут. Отгибаю карман, выравниваю и фиксирую булавками. Хочу заметить, что на моей ткани рисунок идет с наклоном, не совпадает с долевой, поэтому визуально кажется, что карман пришит не очень ровно. Беру стропу для ручек и пришиваю, закрывая срезы кармана. Длину ручек регулируйте под свой рост, но меньше, чем у меня, делать не рекомендую. Размечаю контрольные точки на батане по центру вверху и внизу, и на боковых сторонах. На основных деталях также размечаю центры всех сторон. Приступаю к сборке изделия. Беру заднее полотно, батан кладу молнией кверху. Совмещаю контрольные точки верхней части сумки, фиксирую зажимами. Затем соединяю контрольные точки в нижней части сумки, тоже фиксирую зажимом. Потом боковые. Соединила детали по всему контуру. Прокладываю соединительную строчку. Строчку прокладывала со стороны основной детали, припуск 0,5 см. В районе скруглений на детали батана сделала небольшие насечки, чтобы детали не деформировались. Для обработки срезов подготовила трикотажную обтачку шириной 3 см. Это просто прямая полоска ткани. Заменить ее можно косой бейкой. Срезы можно сделать внутри сумки и обработать обтачкой или зигзагом. Мне больше нравится этот вариант. Сумка получилась большая и не помещается под камеру. Решила показать вот таким образом. Думаю, она хорошо подойдет для легких и объемных вещей. Сумка не держит форму. Я ее старалась сделать максимально легкой и поэтому ничем не уплотняла. Размер готовой сумки: длина 58 см, высота 45 см и глубина 25 см. Хорошая альтернатива багажкам.
Материалы для пошива я не покупала, сшила из того, что нашла дома. На мой взгляд, получился неплохой вариант. Жду ваши комментарии, хочу узнать ваше мнение. Какие дорожные сумки вам нравятся? Вы их шьете сами или покупаете готовые? А я на этом с вами прощаюсь. До встречи в новых видео.